Басом на третьего и тому подобное. Момент у Валенсии Пареха. Удар. Неплохо было разыграно. Это Сейду Кита удар наносил. Но атака не заканчивается. Варгов. Рыбка. Рыбище. Рыбеха. Как сыграл сейчас Александр Рыбка. Такой, в оптимальной форме. Смотрите, как в противоход удар-то наносился. Здесь это первая фаза атаки. Удар который принимает на себя домогой вида. И затем один абсолютно в районе 11-метровой отметки Варгас. Удар! И как рыбка. с этого повтора. Отметим также передачу Джонаса. Да, смотрите, он здесь не глядя выполнил навес на Варгас. И удар-то хороший получился. И, смотрите, опа! Хотя с рядом, рядом с вратарем это... Когда Гармаш забил. Опа! И опять рыбка! Вот так после углового тогда киевляне забили победный мяч. Могли Киевляне пропустить Пареха на ближнюю штангу. Удар головой. Ближний угол. И рыбка был к этому готов. Еще раз. Пареха, и снова на ближнюю штангу. Удар рыбка. Да что ты делаешь? А три сейва голкипера Александра Рыбки. Он за эти 15-20 минут, которые сыграл, просто MVP. -мат. Смотрите. Кейта. Ох, какая реакция вратаря! А? Сумасшедший сейв и опять рядом с вратарем, вы скажете, да? Рыбка прекрасно понимает. Вот еще раз мы смотрим вот эти угловые. Первый удар в ближний Рыбка успевает. И вот здесь, конечно, Идея И и его партнера. А теперь ответ Валенсии. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Рыбка! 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 Можно не Динамо, Динамо.